Сколько поколений ваших потомков будут жить в долгах? Каждый герой Украины, который подносил снаряды, заряжал их в пушку, наводил на цель, это очень богатые и тупые дурачки, которые завещают рассчитаться за свою преступную тупоголовку в героических походах на Донбасс своим сыновьям, внукам и правнукам и правнучкам. Слава тупым поберушкам украинской нации. Слава, великая слава пидорасам Украины. Пидорасы украинские. Ну так, как же так могло? Как же так могло, что вы потеряли Донбасс? Россия, разделим на отдадим румынам, полякам, венграм, а вы, пидорасы, пойдете в рабство. А зачем будете отдавать? Мы их туда, в Китай, чтобы строили газопроводы. Ну да. Нет, с этих пидорасов. Народники, народники. По всей российской границе вместо собак. Пусть бегают, охраняют российские границы. Не, ну как собаки, они очень хорошие. Ой, кусючие, гавкучие. Ну, лучше хохла собаки нема. Да. Это я предлагаю, да. Работают из них херовые. Работают херовые. Они могут только утки таскать. Ну и у поляков клубнику с яблоки собирать. Вот, а так, чтобы серьезно там построить, возвести, это у них ума не хватает. Им такое легкое, жерновцо потаскать там, да, вот такое. Но собаки, да, собаки это как вариант. Пусть бегают, рыскалым сделаем по всей российской территории границы. Рыскал, привяжем их, блядь, на рынке. На цепочке. И скачут, гавкают. А самое лучшее, это привязать хохол вместо туалетной бумаги. Он языком будет в жопу лезать. Ну это да, это, ну, я думаю, если их там распределить по километру, я думаю, там даже лишние останутся. Ну от этих лишних, да, в туалете, будут жопу москалям. Жопу, он никогда не бывает голодным. Всегда сытый и всегда жопа чистая. А вдруг у него язык ядовитый, блядь? Таких надо пристреливать на ходу. У них же желчь, блядь, прет, это пиздец. Это ж, блядь, такая нация ебанутая, блядь. Дядько Любы, за Залежною є? Запитую у друга, дядько Любы, з Незалежної, з Толерантної є на хвилі? У них зрада чи перемога? Ви гарно наче. Та у них зрада. У дядько Любів зрада. Бендер, що ви за наче? А ну розповідайте, та укладайте. Дядько Люб торба є на хвилі? А його мама, коли рожала, радувалась. Думала, синок буде нормальний. А він, блядь, підораз получився, блядь. Та там другий. Та його Порошенко підоросом зробив, узаконеним. Порошенко. Україна зроблена через жопу. Україна зроблена через жопу. Это в Китае делают, такими ленивыми руками, а в Украине все через жопу. Что хохлы прищурились, что замолчали? Расскажите, как убивали деток, как убивали женщин, пидорасы. Все расскажите, пидорасы, блядь. Сосало Украине, сосало, братику, сосало Украине. Сосало Украине, братику, сосало. Да, Кованчику. Нужно только выцарапать их от партии. Он пошел в ЛГБТ записываться. Торба пошел в ЛГБТ записываться, в батальон ЛГБТ. Выцарапаем их под панциря, хохлят. А торба заднепроходней, да?
число. Он торба дырявый. Походний, я кисасыку. Торба дырявый, торба дырявый. Пахлы, вы читали? Разумело. Заднепроходный. Вы читали приговор, или слушали приговор Народного гражданского суда? Пахлы, это было еще там 6 лет назад. Пахлы. Все приговоры уже вынесены. Висит тому на веточке, как осиновому листку. Да, блядь, рачковатый на пользу, рачковатый. Да не рачковатый, а висеть и высыхать на солнце. Там еще унитазы есть, надо, блядь, да, Это остальные. Христа продал ты. Не виноватая я. Ко мне Бендер пришел. Но только меня заставили, как брали этих убийцев. За что? Не бейте. Как ты умеешь? Я ж не виноват. А как с автоматом стоял, стрелял на газ. Нормально было. Головой думал, что ты делаешь. И куда ты стреляешь, и по ком ты стреляешь. А на расправу жидкие оттуда. Не желто-блакитная херня, а трехколовый российский прапор у меня схован. Так, хлопцы, чи не так? Хохлов в плен не берем, блядь, сразу стреляем, нахуй. Если звезды на лбу нет, то сразу жик и маленькую ответ. Не барамою в плен. Нам удобрение потребно. Хохлы, любой хохол без звезды на лбу предатель. Хороший хохол, мертвый хохол. Любой хохол без звезды на лбу предатель. Я братику підтримую. Наші хлопці за подзяні підтримують. Гарний хохол, цементовий хохол. Любой хохол без звезды на лбу предатель. Это цель, это мишень. Хохлы, если ты нормальный хохол, рисуй звезду на лбу. Звезду русский снайпер не метится. Так я говорю, русский снайпер звезду не метится. Стирайте наволочки, вывешивайте на воротах, бандеровцы. Каждый хохол должен, каждый герой должен ходить со светлой. Каждый хохол — это дырявая, блядь, сука, блядь. Царица русская, знаете, кто звездой во лбу? Красавец. Каждый хохол — это дырявая пидорасика, блядь. Адон 4, 200 рублей, да, 10 штук, блядь. Хохлы, заберите своих проституток с Дон 4, блядь. На красавицы они не тянутся. Стрёмные красавицы. Они нам бизнес, блядь, портят, блядь. Вам, блядь, проститутки, блядь, весь бизнес, блядь, они боятся красавицы. Нам такие красавицы не нужны. Красавица — это означает, что Зеленский пидорас. Ну и понятно, что... Нравится, не нравится. Какой парень? Что ж ты делаешь? Для любого приглашают во Львов. То есть не парень, а девочка на приеме. Скоро съебываться будет, блядь. Нравится, не нравится. Звезда во лбу красавица. На шахе самолета скоро зелье полетит. Че он съебет скоро, блядь? Ему пизда скоро придет. На кукурузике зелень. Какую республику проебать, блядь? Его не похвалят нихуя. Нравится, не нравится, звезда во лбу красавица, да, Хохой? Да, наверное. А у них Майдан скоро начнется, его пришибут, один хуй там и Порошенко, его, блядь,
их нахуй, этих бендеровцев, блядь, к стенке поставят, сами же хохлы. Ну, хохол без звезды в лбу, это, ну, типа красавица. Если раком не стоит, это не наше. Хохол без бирки, что пизда без дырки. О, точно, что звезда без дырки. Это наш хлопчик. Какой? Вы здесь, все, да? И вешайте белые профили на ворота.